призер всесоюзных соревнований по вольной борьбе. После окончания института в 1969 году работал журналистом в областной газете, на телевидении, в областном комитете комсомола, заместителем председателя горисполкома. Литературной работой занялся в 1967 году. Первая книга рассказов «Жажда» вышла в Алмате в 1975 году. В 1975-77 годы учился в высших литературных курсах при Литературном институте имени Максима Горького. С 1975 по 1991 годы работал в Союзе писателей СССР в должности ответственного секретаря по казахской литературе. В 1992 году создал фонд детям, жертвам ядерных испытаний. Занялся творческой работой. 1993 год в республиканской телекомпании «Казахстан» создал программу «Мир Абая». 1994-96 годы работал советником президента Республики Казахстан. 1995 год открыл в Лондоне независимый культурный центр «Дом Абая». В 2000-е годы основал в Семипалатинске Международный клуб Абая, журнал «Аманат», литература народов мира. 2012 год был директором Института литературы народов мира при Национальном казахском университете имени Аль-Фараби, Международного клуба Абая, президент Международного клуба Абая, председатель совета журнала «Аманат». Журнал «Аманат» – это подлинный бренд казахской литературы в мире. 200-томная библиотека журнала – самая лучшая библиотечная серия нашего времени. В журнале печатаются писатели всего мира. В казахской литературе есть что-то родственное с русской литературой. Это такая значительная черта, как интерес к человеку. Вот это и роднит русскую и казахскую философию пассионарности и евразийства. От этого духовного родства степи и Руси. Журнал «Аманат» выходит на русском, казахском и английском языках. Литература XX века. В ее классическом выражении является литературой языковых систем. В этом сила Международного клуба Абая, журнала «Аманат». Духовная, человеческая неистовость Ролана Сисимбаева. Он, как Прометей, охраняет огонь разума землян. Он не бережет себя, но при этом мужественно оберегает культуру, литературу своего народа. Таких творцов мало, а в Казахстане он один и неповторим, писал великий русский писатель Анатолий Ким.